Я вас вітаю, в ефірі вісті тема дня для вас тоді працює Анна Черненко, і ми продовжуємо цикл наших програм, присвячених здоров'ю, точніше, про здоров'я жінки. Сьогодні ми піднімаємо тему, про яку говорять не часто. Це я просто кажу з екрану відповідально, адже дійсно, навіть коли готувалася до програми, я не дуже багато матеріалу знайшла, щоб експерт сміливо з екрану розповідав про цю тему. Що це за тема? Трошки пізніше. Але я думаю, що за десятки тем, в яких наша постійна гостя допомагає нам розібратися, глядач звик, що табу для нас немає. І коли є проблема, про неї дійсно треба і варто говорити. Інакше вона розв'язається в не просто проблему, а в. Трагедію дуже часто і подолати її вже буде практично неможливо, або для цього знадобиться надзвичайно багато часу. Тож з Ольгою Частовою, головним лікарем медичного центру Союзу, акушером гінекологом, кандидатом медичних наук, ми сьогодні будемо говорити про інтимну психологію жінки. Ольга Сандрів, вітаю вас у нашій студії для початку. Добрий день. Первое запитание интимная психология. Что это такое? Я тут на себе три крапочки поставила, что это такое, потому что, наверное, очень такие обширный термин. Хочу почуять от вас все. Что такое интимная психология? Да, тема действительно сегодня достаточно сложная, сложная для обсуждения на экране. И интимная психология это, собственно говоря, та же самая психология, как любая другая, только в сфере интимной жизни и половых отношений. Никакой другой. Как правило, все это строится и вытекает именно из зотношеній пари і з особливостей уже поведінчивих, гендерної психології і прочих обычних, самих банальних і простих психологічних моментів. Добре, ось ці моменти, вони сприяють появі ось таких от діагнозів, термінів, які я зараз буду називати і про які попрошу вас трошки детальніше розповісти, Кілька наших підтем сьогодні, які будуть демонструвати ось ці розлади в інтимній психології це фригідність, аноргазмія та вагінізм. Ось перший термін часто жінці закидають як образу. Я маю на увазі фригідність, але все ж таки, наскільки я розумію, це психологічний стан. І ось що може спричинити появу фригідності, як врешті подолати потім на самом ділі пда сучаснує такої діагноз ставиться достаточно рідко, тому що редко, редко обращаються по этой причині. Переводится очень банально «половая холодность» или просто «холодность». Да? Понятие достаточно сложное, может развиваться как первичное, так и вторичное. Сюда же прицепчиком идет вот это вот понятие анаргазмия. То есть фригидность — это, возможно, даже неспособность получить половое возбуждение, анаргозмия — неспособность достигнуть пика этого полового возбуждения и оргазма. За счет чего это происходит? Чаще всего, если мы говорим об изначальном первичном состоянии, все начинается с детства девочки. Возможно, где-то, это миллионы психологических причин, и каждую мы с вами просто разобрать чисто технически не сможем, но начинается с детства слишком строгие родители например, которые были очень-очень ограничены в этой половой сфере, не было никакого полового воспитания как такового. Ну, давайте быть честными, у нас его и нет. И ни в наших школах его не существует, и дети все, что могут почерпнуть, заканчивается интернетом, и не всегда очень правильными и хорошими вещами. Я двумя руками за то, чтобы читать, смотреть в это, но важно, что читать, и важно, чтобы сказал еще кто-то другой. Но ни одна школа, даже частные, они не готовы к тому, чтобы ввести какие-то ну, уроки, беседы о половом воспитании и кто их будет проводить. Это же тоже достаточно важно, потому что вряд ли, я думаю, подростки будут слушать беседу о половом воспитании от своей учительницы, которая, наверное, сама уже забыла о том, что такое половая жизнь. Поэтому это весьма и весьма странно. А как неудивительно, в Англии, например, подписали закон о том, что половая жизнь, начиная уже с 13-15 лет, может считаться вариантом 0. Среди подростков, то есть если это со своими сверстниками. Что в принципе, ну кто-то будет считать нонсенсом. Да, возможно, я тоже считаю, что это рановато. Но вот тоже это есть и существует. И, естественно, в большинстве случаев именно женщины, начинающие ее рано, потому что еще не умея получать удовольствие, не, партнер не умеет доставить это удовольствие, и мы скатываемся в секс, который просто является чисто технической манипуляцией, ничем более. Но зато мы можем рассказать всем, зато мы. Можем мы живем с вами в эпоху Инстаграма выставить фотографию. Вот мы, кстати, к этому вернемся. Это тоже такой достаточно э, интересный момент, почему так происходит. И это тоже влияет на формирование вот этой фригидности. Понимаете, когда тут уже выставлена фотография ну во всех возможных и невозможных позах с надутыми правильно губами, выставленным правильно бедром, э, из белья осталось две полосочки. В общем-то, чего ждет мужчина от такой женщины? Ну, наверное, чего-то ждет. А что она может дать? А технически она дать-то ничего не может. Доброе. У нашому суспільстві, ось я продовжую вашу відповідь. Діагноз фригідніфригідність часто ставлять собі самі. Чому? Тому що ми не виносимо це з дому, з родини, з відносин, навіть інколи ми не зізнаємось у цьому своєму партнеру. Так, ось, коли я гортала жіночі форуми, це просто. Така масштабна хвиля таких от проблем. Жінка питає у жінки, жінка не звертається до чоловіка і тим більше не звертається до експерта. Розкажіть, будь ласка, ось до кого варто прийти з цією проблемою, якщо ти навіть собі не довіряєш, скажімо так. У нас существует, и, кстати, в Харькове особенно единственная в Украине кафедра медицинской психологии, сексопатологии, и достаточно большое количество экспертов в этой сфере. Здесь нам повезло, и существуют врачи, которые называются сексологи, сексопатологи, и к ним можно обращаться, если вы не готовы обсудить это даже с партнером или с самой собой, поставив себе такой диагноз. Чаще всего это наш женский перфекционизм. То есть мы хотим чего-то, чего на самом деле возможно и нет и мы хотим достигнуть какой-то невероятной высоты. Ну, к женщине в нашем обществе стали выдвигаться какие-то нереальные требования. Должна быть темной, должна быть красивой, должна тут выложить такую фотографию, тут такую, тут получить красный диплом, здесь тут же моментально воспитать детей. Эти дети должны быть красивые, потому что тоже какая-то Маша выложила тут такую фотографию, а ты такую не выложила. И на женщину накладывается вот этот вот весь груз, этот отпечаток, и она начинает тянуть за собой это все. И где-то она, возможно, даже абсолютно не фригидно, но она уже считает, что она такова, потому что вроде бы как где-то кто-то другой Ты кажется не ей более сексуальным, <свят> да, и она уже начинает волноваться, может быть, ее мужу это нужнее, не факт. То есть действительно, пойдите поговорите хотя бы просто с психологом. У нас они существуют и много хороших и действительно есть. Признайтесь себе и пойдите поговорить. Возможно, пока без супруга. А дальше все-таки это отношения пары. И если вы не можете обсудить этого в паре, то шансов очень мало. Как кто-то очень хорошо сказал, говорит, какую семью и какие отношения стоит сохранять. Говорит, если мужчина готов закрывать пардон крышку унитаза только ради того, чтобы сделать приятно или не раздражать любимую женщину, вот это сохранять можно. А все остальное ні. Вот так і здесь, це відповідно пари. Ольга Оксанівна, а яким буде лікування? Це тільки розмова, це курс розмов. Ну, врешті як же жінка, яка себе вже запевнила? перезапевнити? Починається з психологічних таких бесід достаточно длительних, существують методи і. Физиологического лечения, физиопроцедуры, возможности доказать женщине, что она может чисто механически достигнуть этого оргазма. Абсолютно это достаточно несложно у нас магазинов, продающих подобного рода игрушки, ну, есть в городе, наверное, штук 50. Но вопрос даже не в этом, действительно, то есть показать женщине иногда, что она может это, это уже огромный прорыв. И показать это должен врач в данном случае. Либо врач должен объяснить партнеру, чтобы это сделал партнер. И неважно, не обязательно при каждых отношениях достигать этого оргазма для того, чтобы не чувствовать себя какой-то фригидной. Ну, на самом деле слово достаточно такое, мне кажется, грубое и образливое говорить. И дальше можно вырисовать вот эту вот картину очень-очень-очень постепенно. На самом деле это то, что поддается лечению практически в 100% случаев. случаях. Ви пояснили на початку, що фрагідність і аноргазмія пов'язані так. Це ну, два боки однієї медалі, якщо так скажімо. Але якщо э, врешті все добре, але аноргазмія, можливо, вже спеціаліст каже, так? що щось не так, тут ті самі шляхи рішення. Здесь, як здесь, правило, дійсно подобні путі, Вот здесь більше стоїть міняти техніку. как ни странно. Здесь момент такой, когда иногда женщинам говоришь, меняйте позу. И вот этот момент звучит очень-очень просто и для многих даже так смешно. Он может решить проблему ну, в процентов 70 случаев. То есть здесь чисто технически надо научить людей заниматься сексом заниматься любовью, называйте это как угодно, неважно как. Но этому тоже надо учиться. Нас же что-то делать, там мама в детстве, да, собирать конструктор или еще какие-то вещи. Точно так же и этому надо научиться. Просто должно быть желание учиться, и желание учиться у двоих. И Понимаете, половые отношения это такой, ну на самом деле в какой-то мере альтруизм. Чем больше вы будете думать о другом, тем больше вы будете получать. Доказать это, не хочу звучать сильно феминистически, но доказать это мужчине достаточно сложно. И здесь возможно, что еще и психологу или сексопатологу стоит поработать и с мужчиной отдельно, объяснить что-то ему. Это очень важно. То ми знову повертаємося до виховання особистого якихось таких а, моментів, про які взагалі не говорили да. і продовжують не говорити. Да. А це все да. вибувається в проблеми, ось ці стресові стани і так далі. Правильно, Звісно, ну як ми мальчика мальчиків, ти мужчина ти не дожен плакати. Ну, послушайте, это не совсем тоже правильный подход, да, он не должен плакать. Это большая ценность увидеть иногда мужские слезы и позволить себе поплакать, а еще и при какой-то женщине, это такой показатель доверия. В общем-то, и, и, у мужчины существует тоже же огромное количество проблем, и потерпеть фиаско в постели далеко не каждому хочется. И если он действительно любит эту женщину, то всеми силами он будет пытаться доставить ей какое-то удовольствие и пойдет на какие-то разные вещи. Ну, а если его всю жизнь учить, или начинает с детства, а, что из тебя может выйти, а ты ничего не добьешься, мы закладываем такую вот доминанту, такие там фразы, есть ли у тебя мозги, когда мы говорим это пятилетнему ребенку, да, или там э, десяти, мы не задумываемся зачастую, но на самом деле мы закладываем его тип поведения, и мы растим вот эти вот заболевания, которые называются, вот эти заболевания, они на грани заболевания психологического и так называемого психосоматического, это заболевание, когда психологическое приводит к какому-то конкретному заболеванию, которое можно уже пощупать и потрогать. Да? И на одном этапе это была просто чистая психология, а дальше эта психология выросла, например, в гипертоническую болезнь. Пощупали, потрогали, кардиограмму получили, УЗИ сердца сделали, вот вам доказано, из чего выросло, да вот, пожалуйста, из чего. Мы сейчас с вами говорим про проблему, над якою, Принаймні замислюється, там, я не знаю, 30 плюс 40, так. Але якщо проблему врешті для себе піднімає жінка старша, вона тягнеться дуже багато років. Что тут? Как наважиться пить до фахивца и, врешти же, изменить жизнь? Здесь, на самом деле, очень сложно. Особенно, если женщина достигла какой-то высоты, и она уже не будет, во-первых, рядом с, тому, с собой терпеть кого-то, кто этой высоты не достиг, кто не развивается, кто не это. Она, как правило, теряет партнера. Она просто не хочет уже этого. Иногда говоришь женщинам, вот, с таким популярным состоянием как у нас мастопатия мосталгия мастодиния то есть боль в молочных железах как это так мне не надо лечить да не надо вам лечиться вам нужно меньше стрессов больше регулярного секса и правильной еды и вот очень часто как ни странно говорят не как уменьшить количество стрессов хотя мы живем в очень стрессовом обществе а где найти эту половую жизнь или если даже нигде найти, она говорит, ой, ну что же я буду терпеть вот это вот ради, ради какой-то там боли в груди, да не буду я это терпеть. Понятное дело, что если вам это неприятно, то вам, и не, вам это и не поможет. А куда идти, тут уже в первую очередь подумать самой, насколько вам это нужно, и тогда идти. Если вам это не нужно, то идти куда бы то ни было бесполезно, это будут просто, ну потерянное время и выброшенные деньги на психотерапевта больше ничего а, и, и дополнительное стрессовое состояние а сейчас и так он в Германии на первом месте по обращаемости на первом месте стоит депрессия тревожные состояния всякие тревожно-депрессивные синдромы и разные психологические нарушения. В связи с чем? В связи с тем, что общество становится неуверенно в своем завтрашнем дне, наступает вот эта тревога, наступают подобные вещи. Естественно, э, сексуальная сфера это зачастую касается даже в первую очередь. А на самом деле, ведь это же глупо. Послушайте, секс ⁇ это то удовольствие, которое нам, э, в общем-то, доступно совершенно ну, бесплатно, да если так говорить. Понятное дело, что за что-то заплатить надо, но это ж на самом деле это бесплатное удовольствие. Добрый. А мы отказываемся. Третья наша тема это вагинизм. Что это так и как эм, можно вырешить эту проблему? Это состояние, которое, кстати, вот действительно физиологическую основу под собой может иметь. Не всегда, правда. Это боязнь проникновения то есть боязнь полового акта, боязнь гинекологического осмотра, боязнь введения каких-то гигиенических средств, тампонов тех же, то есть и вообще боязнь прикосновения к половым органам. Изначально, как правило, формируется, существует первичный и вторичный. Первичный формируется у молодых девушек, у которых действительно было ну, неадекватное половое воспитание, страх перед вообще наличием какой-то возможной чисто теоретической половой жизни, как правило, тот ведущий роль играет отец, который, возможно, был очень-очень таким строгим, с мальчиками не гуляем, друзей мальчиков не имеем и так далее, и так далее, и так далее. И у женщины формируется спазм мышц при любой попытке проникнуть э, или прикоснуться к полым органам. Это лечится, в первую очередь достаточно психологического лечения, беседы, какого-то доброго, хорошего отношения. Во вторую очередь специальных упражнений, как ни странно. Это то, чего мы не делаем, но существует даже целая система, называется, да, вот мы знаем, бодибилдинг, а есть умбилдинг. Это действительно работа над мышцами тазового дна. Очень специфическая гимнастика, абсолютно несложная, но часто помогающая. Существует вторичный вагинизм, иногда развивается после родов. Тяжелые роды, спаечный процесс, ушивание, страх и какой-то ужас перед, не дай Боже, новая беременность, не дай Боже, снова, не, и так далее. Это вторичное состояние, как правило, оно э, действительно еще имеет под собой, помимо вот этого органического какого-то спаечного процесса, оно имеет еще, может быть, какие-то инфекционные моменты. Но тут в первую очередь лечите основное заболевание, пройдет и это. Это на самом деле звучит так громко, но проблема редкая. Зачастую это то, что чаще имитируют, чем существует. Надумали, так? Надумали. Таким надумали да, Добре, Ольга Сана, я хотіла спитати, я розумію, офіційної статистики навряд чи ми знайдемо, скільки жінок в Україні ось саме мають такі інтимні проблеми. Можливо, ми спробуємо цю цифру порахувати на прикладі звернень до вас, чи взагалі скаржаться, звертаються? Можемо посчитати, і, звісно ж жалуються і обращаються. Ну, статистика, медицинська статистика в Україні, це вже не то, що там я вважала, считал наш даже предыдущий міністр здравоохраніння. Из нее в лучшем случае процентов 10 правильной, они а а никак не больше. У нас принято все писать так, как удобно. Звитность. Да, да, звитность, это точно. Но на самом деле, если поговорить вот абсолютно с любой пациенткой, практически 9 из 10 скажут, что у них есть какие-то проблемы в половой жизни. И это, слушайте, это действительно сумасшедшая цифра. И особенно, допустим, бывает ситуация женщины, которые приходят с бесплодием, да, которые хотят получить беременность. Они доходят уже до такой ручки, что действительно уже мужчина не хочет этой половой жизни. Когда у нее здесь температура, здесь у нее овуляция, здесь у нее еще что-то, здесь ей сегодня жить можно, завтра ей жить нельзя, послезавтра ей нужно. Но это, давайте пожалеем, мужчин тут никакой не выдержит. И даже вот эти люди, которые делают ребенка, даже они имеют проблемы в половых отношениях. У нас статистическая но ну, существует как бы определенная цифра да, для определенного возраста, как часто у человека в принципе должен быть, должна быть половая жизнь. Но мы до, до этой цифры не дотягиваемся. То есть для среднего возраста, а средний возраст у нас очень широкое понятие там где-то от 30 до 60, но три раза в неделю у нас практически никто не имеет половой жизни. Это уже считается нонсенсом. Но зато картинки. Вот выставить, что якобы ты ее имеешь, и она действительно такая радужная. И кто-то уже боится не дотянуться до твоей картинки. И мы теряем, и мы отсеиваем. На самом деле, вот есть же там статистика по встрече, как, как найти там кого-то, как встретить вот такой вот самодостаточной девушки. Да? Достаточно трех, и третьего выбирает. А у женщины... Уровня повыше, умница, красавица, у нее уже больше запрос, у нее уже должен быть запрос 5, а 5 уже нет. Как складно все. Да, это действительно, это на самом деле просто мы приходим к тому, что когда спрашивают, почему в Украине такой маленький процент контрацепции. Если мы возьмем там, ну, Германию ближе к нам, и ну, это, ну, практически все женщины э, половозрелого возраста, репродуктивного возраста, если они не планируют беременность, они получают какую-то контрацепцию. Это же очень легко посчитать, сколько таблеток фирма продала или сколько там поставила определенного рода внутриматочных систем или в это. А у нас, то есть если там это практически стопроцентный обхват, то у нас это 3-4%. Мы даже к семье не подбираемся. Иногда бывают пики, но мы не подбираемся. Почему? Не нужно. Почему не нужно? Нет отношений. Вот это вот нонсенс, к которому мы на сегодняшний день пришли. Поэтому да, и естественно, те же вещи, как фригидность, тут порочный круг. Она развивает нежелание и нежелание развивать. Ольга Сандвину, я тут навіть не знаю, чим закінчити, тому прошу закінчити. Порада, порада нашим глядачам, нашим глядачкам, глядачам, чоловікам, жінкам, тому що дійсно а, психоло... стосунки м, психологія пари, пс... родинна психологія це завжди двоє. Ну, як мінімум двоє, <с. а там батьки, діти і інше, інше, інше інше. А в даному разі дійсно це психологія двох. Будь ласка, якусь пораду нашим глядачам. Понимаете, мы на сегодняшний день пришли вот к этой гендерной двойственности, когда умная, красивая женщина стала немножко мужчиной. И я очень прошу, и понимая этих умных и красивых, ну, давайте придавим в себе мужчину, давайте дадим возможность им немножечко побыть таковыми, давайте дадим им возможность принимать решения, давайте любить мужчин и любить себя. Себя может быть чуть-чуть больше. Дякую вам, Ольга Олександрівна. Така порада цікава. А я дійсно хочу ось поставити крапку. Тема складна. Тема складна, і я думаю, про неї треба говорити: говорити з екранів, говорити з собою, говорити з партнером і, врешті-решт, говорити на рівні можливо виховання. Можливо, хтось сприйме нашу програму зараз не дуже добре, навіть провокативно будуть і такі глядачі. Я переконана. Да. Але все ж таки, якщо ви сказали, що є оце коло так, яке ніяк не розірветься, тому що ніхто не розриває. Так, а просто дійсно погоджуся з вами. Давайте любити себе, любити свою родину, і все буде добре. обов'язково має бути добре. Дякую, наші гості. Дякую. У нас як завжди, такі складні питання. Не побоялася розкрити, говорити про них. Ольга Частова, головний лікар медичного центру Союз, акушер-гінеколог, кандидат медичних наук. До нових зустрічей Доброго будемо зустрічі. чекати, що ж скаже наш глядач на це. Так. Дякую. Так.